А вот они, смешные летательные аппараты. Однолопастные их называют. Тоже начало прошлого века. А вот даже дяденька сейчас взлетит. На кнопочку нажмет и полетит. А это вообще сколько у него лопастей? Где? А вот стоит прямо 6, 7. 7, 6. Семь, вот написано 7. Ну вот какие. Ну это самодельные, экспериментальные, частные. Тоже вот какой. И тот. А это тоже Вольков. Немецкий. Вот тоже транспортный вертолет какой. Да. А вот какой. А вот он, Камов. А, вон, да, слушай, да. А это вот Камов. Московский. Так, внутри. Тоже оргстекло. Написано, что стекло было произведено в Германии. Оберкирхен. На фабрике оргстекла. Да, Камов, вот он, Камов. Видите, у него такие штучки огромные, два вверху и внизу, две вертушки. Видите, какая. Все это надо придумать, все это надо вообще. Вот какой. 4, да? Макет какой. А это оригинально написано. А вот еще один макет. А это кабина. Это макеты техники будущего.